Свіжому повітрі гуляти варто, але як врятуватися від цього? Вже десятки тисяч людей в Україні захворіли на парагрип – різновид гострих респіраторних вірусних інфекцій. Парагрип дуже підступний. Його симптоми протікають повільніше аніж у звичайного грипу. А тому його часто плутають зі звичайною застудою. Сніданок дізнавався у лікарів, чи загрожує українцям епідемія парагрипу найближчим часом. Скільки коштує вакцина від цієї хвороби і яких простих правил слід дотримуватися, щоб не захворіти на парагрип? Давайте подивимося після розмови з справжнім експертом. Луїзі 23 роки. Дівчина працює в благодійному фонді, який опікується бездомними тваринами. Свою роботу обожнює, тому не зраділа, коли кілька днів тому відчула перші симптоми хвороби. Нежить з'явилась та головний біль такий сильний. Лікарі визначили у дівчини пара грип і прописали необхідні ліки. Та коли Луїза зайшла до аптеки, зрозуміла, лікуватися доведеться в інший спосіб. Звичайна людина, яка отримує звичайну зарплатню, їй звичайно ж, Складновато придбати собі якісь препарати, щоб лікуватися. із хворобою. Дівчина бореться народними методами. Вже відкоркувала бабусине варення, а ще заварює чай з різними травами. Цимбірний чай з яблуком та з перцем із медом. Він гострий і допомагає прогрівати горло. Ціни на ліки шокують не тільки пацієнтів, а й лікарів. Головний лікар Київського центру здоров'я Стойка здорожчання медикаментів відчув на собі, коли вирішив вакцинувати рідних від грипу. На жаль, порівняно з минулим роком. Це в два рази підвищились ціни. Минулого року лікар купував вакцину по 87 гривень. Цьогоріч довелося заплатити вже 167 за одну ампулу. Ліки від гострих респіраторних захворювань теж суттєво подорожчали. Нарікає. Лікар на 50% це точно підвищилось, а деякі і більше, тобто в рази можна сказати, навіть тому саме час нагадати про профілактику грипу наголошує. Отто стойка це набагато дешевше аніж лікуватися. Аби вберегти себе та близьких від хвороби, лікар радить дотримуватися так званого етикету кашлю. Винути хустинку одноразово і туди покашляти почхати. Якщо нема цього, просто хустинку. Якщо нема цього чи не встигла людина достати, значить тильною стороною долоні прикриватися. Втішає одне, каже лікар: епідемії парагрипу в Україні поки що немає, і навіть 17 тисяч зареєстрованих хворих лише в місті Києві у межах норми. Рита Гофман, ликар-терапевт с понад 30 летним стажем работы, уважая хворіти на грипп можно легко, швидко та без ускладнень. Любить классическую музыку и джаз. Рита Марковна, доброе утро. Доброе утро. Почувствую, что все у вас сказали. Рита Марковна, очень много моих знакомых, коллег наших, с людьми очень часто, вот буквально недавно, жаловались на простуду. То какой-то озноб, то кашель, то, извините, насморк. Сам вот, недавно перестыдал, нечто подобное. А, а, вот что это такое? -то? Говорят, парагрипп, да? Парагрипп – это один из очень многих видов респираторных заболеваний. Есть понятие острые респираторные заболевания. Это огромная группа заболеваний, в основе которых лежит инфекция. Я бы хотела сказать два слова по этому поводу. По поводу термина простуда, который дезориентирует людей, потому что на самом деле колдовой фактор тут не первый, не второй. А самое главное значение имеет инфекция. Как правило, это в 99% случаев это вирусная инфекция. Вирусов огромное количество, они мутируют. И помимо гриппа, парагриппа, существует огромный ряд вирусов респираторных, которые каждый год уходят. И, к сожалению, тенденция в последние годы заболевания такого рода встречаются круглый год. И это не зависит от холодового фактора в принципе. Это скорее зависит от скученности людей, от нахождения людей в помещениях в большом количестве. Когда, когда определенное критическое количество людей, где находится в тесном сотрудничестве, в, в контакте друг с другом. И тут холодовой фактор не имеет такой роли. Я очень часто сталкиваюсь с этим, когда работаю со своими пациентами. Каждый год мы же все знаем, когда болеет вся семья, 3-4 человека, один промочил ноги, он связывает это заболевание с тем, что он промочил ноги. Но реально понятно же, что если потом заболевает другой член семьи, он ноги не промочил, он заболевает от инфекции. И на это надо обратить внимание. Мы должны бороться с инфекцией. Или каким-то образом вести себя так, чтобы эта инфекция меньше нам навредила. У работающих людей сейчас просто нет времени болеть, поэтому все хотят это сделать быстро, и в основном они сразу прибегают к антибиотикам. Mm -hmm. Это правильно? Ну, безусловно, неправильно. Я думаю, что каждый, каждый год я с удивлением сталкиваюсь с тем, что люди, несмотря на то, что вроде бы уже люди цивилизованы, многое знают о здоровье, но тем не менее делают одну и ту же ошибку, как правило. Цепочка действий такая: высокая температура. Если температура высокая, то мы пьем антибиотики. Никакой связи между уровнем температуры и приемом антибактериальных препаратов нету. Как раз наоборот, вирусы, как правило, вызывают повышение температуры гораздо более сильное, чем бактерии. И антибиотики не являются жаропонижающими. И тем не менее, это каждый раз я вижу вот такую ошибку. Антибиотики это средства, которые действуют не на организм, потому что люди во, многим, во многом считают, что они действуют на нас. Антибиотики действуют на бактерии. А острые респираторные заболевания, как я сказала, уже в основном вызывают вирусы. Поэтому никакого воздействия при этом положительного не возникает. Зато куча неприятных бывает последствий, связанных с, непосредственно с действием антибиотика, с их побочными реакциями и воздействием на кишечную микрофлору, на иммунитет. Поэтому первое, что я хотела бы сказать, ни в коем случае сами не принимайте никогда антибиотики. Это, кроме всего, потом нарушает резистентность, возникает резистентность, устойчивость ко многим антибиотикам. Это очень опасно ситуация. И потом без них ситуация. уже не обойтись, потом... да? Нет, дело не в этом. Дело в том, что когда, если действительно в них возникает необходимость, то они не работают у этого угу. человека. Рита Марковна, а можно и, и нужно ли экономить, вот, лечаясь от парагриппа? Смотря, смотря чем, я бы не ограничивалась только проблемой парагриппа, потому что парагрипп занимает определенное, да. не, очень большую, не, не очень большое место среди того, что нас беспокоит сейчас и будет. Вопрос в том, что как защищаться. Люди запасаются препаратами симптоматического действия, которые полисимптомные препараты, которые содержат, как правило, в основе парацетамола, цитаминофен, одно сосудосуживающее средство, одно противоаллергическое, иногда еще какие-то компоненты. Но я бы предостерегла наших зрителей от чрезмерного употребления таких препаратов. Эти препараты ни в коей мере не воздействуют на вирус. Они не улучшают состояние слизистой оболочки. Иногда наоборот. В частности, сосудосуживающий компонент способствует тому, конечно, что проходит насморк на несколько часов, но при этом возникает системный сосудосуживающий эффект. Это может быть опасно людям с сердечно-сосудистыми заболеваниями. В частности, может подняться давление. А кроме того, возникает пересушивание слизистой оболочки носоглотки, которые в свою очередь, приводит к тому, что, как говорят у нас, опускается uh -huh. инфекция. Это очень плохо. И почему-то вот существует такое же предубеждение, как с антибиотиками, по отношению к действию этих полисимптомных препаратов. И их принимают для профилактики, их применяют для лечения, считая, что они действуют на вирус. 15 секунд осталось. Все-таки лекарства дорогие, не все могут себе позволить. Да. Какую группу лекарств вы рекомендуете покупать? Я, безусловно, рекомендую препараты противовирусных и э, интерфероногенного действия, и которые нужно принимать в первые часы болезни. Поэтому их надо носить с собой в сумке, в кармане пиджака, в поездке обязательно иметь. И уж, конечно, стопроцентно в аптечке. Да, они не дешевые. Я могла бы перечислить, но я не уверена, что это uh -huh. возможно. Интерфероногены и противовирусные препараты, эта группа называется. Вот к ним относятся амизон, амиксин, гропринозин и так далее. Да, они подорожали. Но вот именно на них есть смысл тратиться. Що ж, дякуємо. А у студії сніданку була лікар-терапевт Гаріта Гофман. Сподіваємося, що ми вас трошки убезпечили. Тепер не ви знаєте, як, як швидко встати, встати на ноги і не хворіти. Та яку групу товарів ліків купувати? Це теж важливо. Ну а цей дивовижний роксимит як обснарх. Що ранку робить моє пробудження приємним. Дякуємо вам, сніданок триває.